Слава Богу, буду читать Слово Божье, вторая книга Паралипоминам, 17 глава с 1 стиха. И воцарился Иосафат, сын Его, вместо него, и укрепился он против Израильтян, и поставил он войско во все, во все укрепленные города Иудеи, и расставил охранное войско по земле, иудейской по городам Ефремовым, которым овладел Аса, Отец его. «И был Господь с Иосафатом, потому что он ходил первыми путями Давида, отца своего, и не взыскал ваалов. Но взыскал он Бога, отца своего, и поступал по заповедям его, а не по деяниям израильтян. И утвердил Господь царство в руке его, и давали все иудеи дары Иосафату, и было у него много богатства и славы. И возвысило сердце его на путях Господних, притом и высоты отменил он, и добравы в иудее». Библия говорит нам, рассказывает об этом человеке. Иосафате. Написано, что он взыскал Господа, а не Ваалов. Написано о том, что он ходил первыми путями Давида. И, братья и сестры, то, что он расположил сердце свое взыскать Господа, Бог благословил его. Слава нашему Богу. И вы знаете, братья и сестры, 18 глава, первая половина стиха, «И было у Исафата много богатства, и славы. Бог дал все для этого человека. У него было богатство, у него была слава, у него была хорошая жизнь. Страх Господень, если читаем 10 стих, на всех царствах земель вокруг его боялись, филистимляне дань ему платили. У него было все. Но вот он сделал одну ошибку в своей жизни, которая впоследствии привела народ израильский к тому, что Гафолия, такая женщина нечестивая, шесть лет царствовала. А род Давидов, через который Бог сказал однажды, что через него произойдет тот, который спасет Израиля, был под угрозой уничтожения. Так что Иоаса спасли, ему был один годик, его спрятал священник, а когда ему было семь, его только воцарили. Вот такая ошибка, и породнился он с Ахавом. Все мы знаем, кто такой Ахав. Хочу открыть еще одно место, описание. Это Третья книга царств, 22 глава с 1 стиха. Прожили три года, и не было войны между Сирией и Израилем. На третий год Иосафа, царь иудейский, пошел к царю израильскому. И сказал царь израильский слугам своим знаете ли, что Рамов Галаадский наш, а мы так долго молчим и не берем его из руки царя Сирийского. И сказал он Иосафату, пойдешь ли ты со мной на войну против Рамофа Галаадского? И сказал Иосафат царю Израильскому, хотел бы напомнить, что царь, Иудейский – это царь, который взыскал Господа, которому Бог дал все. И он говорит Ахаву, нечестивому царю, Царю, который во всех грехах, который не раз видел руку Божью в своей жизни, милость Божья, даже смирился в одном момент пред лицом Божьим. И он говорит этому человеку, который ввел валов и весь народ склонял к поклонению валу. И он говорит, как ты, так и я, как твой народ, так и мой народ, как твои кони, так и мои кони. Вы знаете, братья и сестры, верующий, если на наш лад, он говорит неверующему, как ты, вот ты идешь, и я с тобой, как мой народ, так и твой народ, пойдем все вместе. Хотел бы сделать ударение, что царь израильский говорит, не знаете ли, что Ромов Галаадский наш, а мы так долго молчим и не берем его из руки царя сирийского. Если мы перевернем пару страниц назад, по-моему, в 19 главе описывается, как Венадад, царь сирийский, напал на царя израильского. И там было так, и знаете, подходит, подошли эти сирийцы, напали и начали осаждать город. Подходит пророк Кахаву и говорит, есть, чтобы ты знал, что Господь есть Бог, все это полчища я придам в руки твои. Так и случилось. Потом, потом они, когда случилась такая проблема, Венадад думал, как они не победили, столько воинов. Он подходит и говорит, их Бог есть Бог гор, но не Бог долин. Слушай, если мы с ними в долине сразимся, точно их победим. И говорит, давайте так. И так Бог отходит второй раз пророк и говорит, за то, что они так говорят, что их Бог не есть Бог гор, но Бог дарит, то видишь это все полчища, я также придам в руки твои. И там написано, что они стали как два малых стада козлят, а сирийцы наполнили всю землю. И так Бог дал им победу такую, что Винодат убегать начал. Стена упала, 27 тысяч человек побила. Винодат уже бегал из комнаты в комнату. И говорит, и знаете, послали послов. И этот говорит Ахав, а где Винода? А он что жив, так он брат же мой. Кто? Винода, царь сирийский, язычник? Да. И посылают к нему. И там это я уже катенька. И заключился договор между Ахавом и Царем сирийским. Винодат говорит: все города, которые мой отец забрал у твоего отца, я тебе все отдам. Как мой отец в Самаре имел площадь, ты можешь такую же площадь иметь в Дамаске. И говорит: И он все сказал: проходит три года, прожили три года, не было войны, и вдруг Ахав вспоминает: вы знаете, Арамов галатский то наш. Почему? Потому что он был израильский, а сириане пришли и забрали, а мы подписали договор, и сирийцы пообещали, что дадут и не отдают его. Так это же наше, это же несправедливо, это же неправильно так поступать. И знаете, приходит верующий человек, я к нему, и он начинает, в ну, написано, что он склонял его идти на Ромов Галаадский. И мы знаем, что вот этот человек говорит, вы знаете, что Ромов говорит, да, и вот и так, мы знаем это вот такое вот, скажем, предисловие, начало. И вот сказал Иосифа царю Израильскому, спроси сегодня, что скажет Господь. И собрал царь израильский пророков около 400 человек и сказал им, идти ли мне войной на Ромов Галатский или нет. Они сказали, иди, Господь предаст его в руки царя. И сказал Иосифат, нет ли здесь еще пророка Господня, чтобы нам вопросить через него Господа. Вы знаете, братья и сестры, верующий человек внутри что-то чувствует, что что-то не так. Вот что-то вот, ну, что-то не сходится. 400 пророков говорят, иди, будет победа. Седеки, я уже роги, рога сделал, и говорит, вот так ты избадаешь этого царя, вот заберешь, потому что это наше по праву, это справедливость на нашей стороне. И вы знаете, братья и сестры, и вот он говорит, есть один, но я его не люблю, знаете почему? Он говорит, про меня только худое. Вот только худое про меня. Говорит, ничего доброго. Он говорит, царь, не говори так. И говорит, и зовут этого Михея. И этот приходит этот посланник и говорит, пожалуйста, скажи, что и все пожалуйста, скажи, что и все, что надо идти. Говорит, я скажу только то, что скажет мне Господь. И вы знаете, приходит он туда, и Сафа задает вопрос. говорит, скажи, что тебе сказал Господь. Говорит, иди, Иди, и будет успех. Вы знаете, братья и сестры, здесь в этот момент, вы знаете, кто-то думает, что может быть он обманул. Нет. В Библии говорится, не отвечай глупцу по глупости его, чтобы он не сделался мудрым в глазах своих. Но отвечай глупцу по глупости его, чтобы он не сделался мудрым в глазах своих. Этот вопрос вообще знаете, он не имел под собой основания: ты разве сам не понимаешь, что тебе не нужно туда идти. Ты разве сам не видишь, что у тебя внутренности что-то происходит, что ты еще ищешь кого-то, чтобы Господа вопросить? Разве ты не знаешь? И Ясават говорит: заклинаю тебя, Богом, скажи, что ты знаешь. И он рассказывает это: что был на небе совет Господень, как эти э, духи стояли, и, спали, и Господь говорит, как бы нам увлечь Ахава на Рамов Галацкий. Один говорил одно, другой говорил другое. И вот подошел некий дух и говорит, говорит, я войду духом жив в уста пророков его и уведу его. И говорит, иди и будет то Вся, скажем так, картина наизнанку. Все открылось, все ясно. Что делаем? Я тебе, говорит, говорю, я тебе что говорил про него? Все говорят правильно, все говорят хорошо, а он про меня говорит плохо. И ты знаете, брат, я уже, чтобы сократить время, они его садят на скудно на воду и хлеб, они его оставляют и говорит, когда я вернусь в мире, то говорит, мы с тобой разберемся. Говорит, если ты вернешься, то не Бог говорил через меня. И вы знаете, братья и сестры, я вот думаю за Исафата, ты видел, ты слышал все это, почему все же ты снова пошел с этим Ахавом, с этим царем израильским. И дальше, братья, знаете, что делает Ахав? Он начинает говорить этому царю иудейскому, слушай, ты оденься, по-царски вступай в битву. А я говорит, тоже. И берет и переодевается. А винода, царь сирийский, говорит: ни с кем не вступайте в сражение, кроме как с царем. Израильским. И когда Иосафат вступил в сражение, они увидели какие-то царские доспехи, в атаку побежали на него. И написано: закричал Иосафат. Знаете, братья и сестры, по правилу, по определению человека Божьего, царя Божьего и народа Божьего, там быть не должно. Там заключалось то, что Бог решил на Совете Небесном, и вообще без рук Ясафа должно было произойти. Но он показался, и Бог дает ему милость, Он уводит его. Но Ахав хотел скрыться. Написано, некто случайно натянул лук и попал ему ровно между шов. Лад. И что? И написано, сражение увеличилось, усилилось, и к концу вечера он говорит, увози меня. Привезли его на пруд, и как пророк сказал, так и случилось. Псы лизали его кровь. Так Бог произвел. И написано, открываем также книгу вторую Паралипименон, с 19, 19 глава, с 1 стиха, после всех событий. И возвращался Иосафат, царь иудейский, в мире в дом свой, в Иерусалим. И выступил навстречу ему Иу и сын Анани, прозорливец, и сказал царю Иосафату, следовало ли тебе помогать нечестивцу и любить ненавидящих Господа. За это, гнев, за это на тебя гнев от лица Господня. Вопрос, за что? Я же помогал. я же, и Он мне объяснил ситуацию, я согласен, что там несправедливо, неправильно. Я же ему помогал. Гнев Господень говорит, тебе не следовало идти и помогать этому миру. Не следовало идти и сродниться с этим миром. Тебе не следовало любить тех, которые ненавидят Господа. Вы понимаете, в каком смысле здесь идет речь? Не том, что любить, чтобы они не спаслись, не любить то, что они любят и не делать то, что им нравится, тебе не следовало. И за это, что гнев, Господний. я скажу сразу, когда мой отец в гневе на меня что-то говорил, мне страшно было. Я думаю, этому Изаведу тоже страшно стало. Гнев нечеловеческий Божий возгорелся. За что? За то, что пошел, не вопросивший Господа, знал волю Божию, увидел, Михей все открыл, как было, как должно быть и как будет. И все равно пошел. Вы знаете, братья и сестры, дальше, конечно, этот человек покаялся, впрочем, и доброе найдено в тебе, потому что ты иструбил кумир из земли иудейской и расположил сердце свое к тому, чтобы взыскать Бога. Границы, братья и сестры, Слово Божье, оно давно расчертило и поставило. И Писание говорит, не передвигай межи давней, проведенные отцами. И вы знаете, братья и сестры, сегодня многие люди, они передвигают эту межу Они идут в этот мир, они сливаются с этим миром, они действуют по мирским ценностям, они поддерживают мирские ценности, мирские вещи, и потом говорят, братья и сестры, начинают как-то себя оправдывать. Вы знаете, братья и сестры, если мы откроем что еще даже тот самый Ветхий Завет, первый псалом, то там написано Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, не стоит на пути грешных и не сидит в собрании развратителей. Блаженный этот муж. Почему? Потому что он там не находится где этот мир, но в законе Господа воля его. И о законе он помышляет день и ночь и будет он как дерево, посаженное при потоках вод. И когда даже засуха придет, его лист будет зеленый, братья и сестры. Но вначале он счастливый. Почему? Потому что он не находится там, где этот мир. Писание Павел говорит: разве вы не знаете, что худые сообщества развращают добрые нравы? Разве вы не знаете, я вам скажу, любое сообщество, где нету Христа, оно худое, оно развращает, оно уходит от Христа, оно приводит тебя к разбитому корыту, которую ты даже будешь оттуда питаться этими рожками. А Бог освободил тебя от этого. Бог вывел тебя из этого Египта. И Он говорит: не возвращайся, я Бог твой и Царь Твой. Аллилуйя, аминь. Алфа, омега, Дух Святой. Вы знаете, братья и сестры, ревность Господа Савофа, она есть на этом месте. И он ревнует по церкви своей. И он говорит в слове своем, не любите мира, не того, что в мире. Ибо кто любит мир, то нет любви отчий. Сегодня время пересмотреть свое сердце. Если мне любовь отчия? я люблю ли я этот мир и то, что в нем эти ценности мирские, ценности то, что весь мир уважает, знаете, что высоко у людей, то мерзость пред Богом. Но то, что низко у людей, то высоко пред Богом. И за это слава нашему Богу. Вы знаете, братья и сестры, на прошлый четверг также напоминать эти слова. Прелюбодеи и прелюбодейцы, разве вы не знаете, что дружба с миром есть вражда против Бога? Итак, кто хочет быть другом миру, то становится врагом Богу автоматически. Как бы это ни было, если ты пересекаешь эту ограду, если ты переходишь эту черту, то знай, что ты уже перешел на эту сторону этого мира, и ты стал кем? Врагом Богу мир и Бог никогда не помирятся. Почему? Потому что мир хочет жить по-своему, а Бог, Бог, Он святой Бог. И Бог дал Сына Своего в примирении. И есть условия для этого мира. Если хочешь быть с Богом, ты должен принять Иисуса Христа. Ты должен покаяться во грехах своих. Ты должен сотворить дела достойное покаяния и идти за Господом. Но если нет, тогда наши пути расходятся. Вы знаете, братья и сестры, также 2 Коринфянам я бы хотел напомнить нам это свят, священ, место священного Писания, 2 Коринфянам 6 глава 14 стих по 18 не преклоняйтесь под чужое ярмо с неверными, ибо какое общение праведности? с беззаконием? Что общего у света с тьмою? Какое согласие между Христом и Велиаром? Или какое соучастие верного с неверным? Какая совместность храма Божия с идолами? Вы вспоминаете этот момент, когда ковчег Божий принесли в храм Дагона. На следующее утро заходит Дагон, не лежит перед ковчегом. Они берут, поднимают его, как будто ничего не было. На следующее утро приходит отрубленная голова, руки, ноги, не может быть храм Божий и храм идол, и идолы вместе. Не может быть. Оно, знаете, как, как свет и тьма. Если есть свет, то тьма бежит. Если есть тьма, то света нету. И также здесь, братья и ибо вы храм Бога живого. Как сказал Бог, вселюсь с них и буду ходить в них, и буду их Богом, и они будут моим народом. И потому выйдите из среды их и отделитесь, говорит Господь, и не прикасайтесь к нечистому, и я приму вас, и буду вам отцом и вы будете моими сынами и щелями, говорит Господь, Вседержитель, слава нашему Богу. Братья и сестры, но здесь он задает вопрос, апостол Павел, что общего у света с тьмой? Почему сегодня многие верующие нашли какой-то точки соприкосновения с этим миром? Почему сегодня верующие выходят там, где собирается этот мир? Там, где собираются, братья и сестры, я не в осуждение говорю, я не говорю о том, что как-то с презрением нет, но там блудники, там те, которые совершают аборты, убийцы, всякий ненавидящий брата своего, есть человека убийца. Там братья и сестры те, которые живут в, в гражданских браках. Там есть весь этот грех, там не свободные. Там те братья и сестры, которые в этот мир, там где в грехе, как апостол Павел был, ну и вы некогда были такие. Но мылись, но очистились, но осветились кровью Иисуса Христа. И сегодня Бог говорит, не идите туда, не прикасайтесь, какое не преклоняйтесь под чужой ярмо с неверными. Ярмо одевается, братья и сестры. Это определенная тяжесть, определенная и ты, если уже принял, то вы идете в одном направлении. В определенный момент ты не скажешь: слушай, нет, мне в другую сторону нет. Если ты уже запрягся, то ты уже идешь до конца. И Писание говорит: не преклоняйтесь под чужой ярмо с неверными. Потому что ибо какое общение. Вы знаете, братья и сестры, я скажу, у меня в школе не было друзей. Ну, я общался в школе. Но ну, потому что, когда школа заканчивалась, после школы я приходил. Вы знаете, братья и сестры, я был дома, я с другими дома, с отцом. Общался. С родителями у меня в своей семье, но у меня не было друзей. Особенно в 10, 11, 9 класс. И вы знаете, братья, я так сказала, почему у меня не было друзей? Потому что они мыслили о земном, они мыслили им, мы, мыслями этого мира. Им хотелось всех этих наслаждений всего. А мне не этого хотелось. Мне хотелось быть ближе к Богу. Мне хотелось наслаждаться Словом Божьим. Вы знаете, брат, и мы не могли дружить. Почему? Потому что если я прихожу к ним и становлюсь под это одно ярмо, братья, я уклоняюсь от Бога. Но если я стою на Слове Божьем, и они приходят ко мне, тогда мы вместе начинаем служить Богу за что слава нашему Богу. И вы знаете, братья и сестры, сегодня это время, когда очень многие люди, братья и сестры, рассуждают. Сегодня Бог говорит: выйдите из среды их, отделитесь и не прикасайтесь. И самое главное, что Бог говорит: Я приму вас. Нет ничего драгоценнее, ничего прекраснее, чем быть в объятиях Христа. Нет ничего драгоценнее и прекраснее, чем быть исполненным Духом святого и силы Его. Нет ничего драгоценнее и прекраснее, чем оказаться там в небесах. Аллилуйя. Аминь. Алфа, Омега. Братья и сестры, мы сейчас будем молиться. И пусть Дух Святой Он дальше завершает свою работу. Аминь.